сегодня мы с вами приготовим американский пирог, который называется Crazy King. Он очень вкусный и в то же время очень легкий в исполнении. Нам понадобится несколько ингредиентов. Для украшения нам понадобится глазурь. Если честно, сама я ее не делаю, поэтому вот. я покупаю такую волшебную смесь, которая в конце смешиваю с молоком, и получается очень красивое украшение. Так как пирог у нас по американскому рецепту, но сделан, конечно же, с украинской любовью, с украинским Трудом и украинскими руками. Соответственно, у нас будет такое э, братское соединение украинской и американской культуры, и украшивая их вот такими вот флажками. Также для выпечки нам понадобится пергаментная бумага, чтобы усилить формочку, э, непосредственно сама формочка, э, и посуду для вы будете замешивать тесто. Первым делом мы смешаем все сокучие ингредиенты. Для того, чтобы тесто поднялось и было пушистым, обязательно нужно носить его кислородом. Это делается достаточно легко. Нужно просто наши ингредиенты сокучие пропустить сквозь сито. Таким образом они насытятся кислородом. Берем сначала муку. муки мы просеили. Дальше мы берем сахар и добавляем в муку. Далее. Но масло это не единственный э, жидкий. Мы сегодня добавим наш прекрасный пирог, еще нужно добавить водичку. Про нее я не сказала в самом начале, но все-таки она тоже очень важна, чтобы консистенция получилась правильная, и вы смогли испечь ваш пирог. Мы его замесили, консистенция хорошая, попробовала, все вкусно-сладко получилось. Можно отправить его в духовку. Духовка должна быть разогрета до 180 градусов, и пропекать мы будем где-то 30-40 минут. Для этого мы берем формочку, чтобы ваш пирог не прилип. Я вам советую брать пироговую бумагу. Конечно, если такой дома не оказалось, можно просто намазать стенки и дно подсолнечным маслом, но все-таки лучше не рисковать. Лично я не рискую. I love you. Never know how much I care when you put your arms around me. I get a fever that's so hard to bear. When you're smiling, when you're smiling, when you're smiling, I'm over smiles with you. А теперь украшаем. Берем нашу глазурь и начинаем поливать его сверху. В принципе, цвет не очень отличается от рта, от глазури, но по крайней мере вы сможете сгладить те неровности, которые оказались во время того, как вы его пекли. When you're smiling, when you're smiling, when you're smiling, when you're smiling, I'm the whole world smiles of you. And when you're laughing, when you're laughing, oh you laughing, oh, laughing, when the sun comes shining through, shining through. When you're crying, when you're crying. Таким образом у нас получается такой украино-американский тортик, прямо как наш эмилер. Приятного аппетита!